субмариной, бороздящей соленый космос морей, фильтруя криль и пену, обходя рыболовецкие сети. Это кит, который не слышит родственников и друзей. Как аноним, по ошибке забаненный в интернете. Частота его сонара не настроена на волны китовых радиостанций, групп в WhatsApp, Telegram, ВКонтакте, Instagram и Facebook. Причуды природы слились в пасторальную песнь диссонанса. Кому теперь селфи выкладывать со стадом веселых игривых белух? Из подписчиков только магазины, неугомонные боты на крутке. Словно из цитат пацанских пабликов, морской волк-одиночка. Не поймут, не обслужат даже самые распутные китовые проститутки. Задохнуться в черноте халактырского вулканического песочка. Но он гнал мощным хвостовым плавником депрессивные мысли, поступки. Классический путь Ронина, а не служение самурайскому бусидо. Кит то в пучине кричит, то стонет, внимательно слушая каждые сутки. Откликаются только угрюмые скалы да зыбучее морское дно. Нептуном отмечен невзначай играющий, судьбой поцелован показательно образцово, как свидетельство их воли всепоглощающий, уникум 52-герцовый. И все чаще кажется, что это огромное млекопитающее, даже не мой давний знакомый, друг или брат, родня. Звучит как-то странно, торжественно угнетающе. Не мой по ошибке природы кит, это я.